Вся новостная повестка сейчас находится в фарватере исторической перепалки между Владимиром Зеленским и Дональдом Трампом в овальном кабинете Белого дома 28 февраля. Конфликт случился, возможно, за минуты до подписания договора, который в прессе называют «сделкой о редкоземельных металлах» или «сделкой о минералах». Оба названия, кстати, не вполне отражают содержание документа, но об этом дальше. Из-за внезапно разгоревшегося конфликта договор в тот день подписан не был, хотя листы были уже отпечатаны, папки разложены, ручки подготовлены. Важно понимать, если президент Украины лично прилетел в Вашингтон на встречу с американским коллегой, значит все пункты соглашения уже были заранее согласованы вплоть до последней запятой. Обсуждения прошли, причем прошли за закрытыми дверями, все правки уже внесены, осталась лишь сама церемония подписания. Когда Трамп впервые заговорил о перспективе освоения украинских полезных ископаемых, было много дискуссий о том, что он предлагает сражающейся и истекающей кровью стране кабальную сделку. Возможно, мы не знаем. Первый проект договора был именно таким – кабальной сделкой. Однако в тот момент, когда Владимир Зеленский садился в самолет до Вашингтона, в Белом доме ожидал подписи документ, который полностью устраивал обе стороны. Это мы можем утверждать совершенно точно, иначе бы украинский президент просто не сел бы в самолет. Так что же представлял собой тот документ, подписание которого сорвалось буквально в последний момент? Который, чего не исключают ни Трамп, ни Зеленский, может быть, еще и будет подписан. Давайте разбираться. В интернете текст соглашения был опубликован еще 26 февраля, и ни одна из сторон не опровергла его подлинность. Постараемся разобраться объективно, просто посмотрим, что написано, я попробую прокомментировать. Понимаю, что сейчас не всегда спрос именно на такой подход и на такие ролики. Есть как бы спрос на то, чтобы мы заняли сторону и начали отстаивать ее позицию. Но наш канал так не делает, поэтому давайте разберем, что там в документе написано. Согласованный, но не подписанный договор между Трампом и Зеленским относится к так называемым рамочным соглашениям. Это значит, что президенты определяют рамку, или, как обычно говорят, контуры будущего сотрудничества стран. Описано, чем стороны в принципе намерены заняться. А конкретные документы на сотни страниц, в которых подробно прописаны стройки, поставки, банковские проводки, их стороны, согласно договору, обязуются согласовать и подписать в будущем. Вероятнее всего, не на уровне президентов, конечно, задача которых определять генеральные направления внешней политики, а на уровне профильных министерств и ведомств, подрядчиков, банков, государственных и частных компаний. С одной стороны, рамочное соглашение не является сделкой как таковой. Это скорее озвучиваемые намерения проработать сделку в скором будущем. В насколько скором – вопрос открытый. Сроки никакие не прописаны. Но называть такое соглашение договором-пустышкой некорректно. Пустышка или не пустышка может показать только время. Ведь в принципе не только между государствами, но вообще все крупные сделки начинаются с предварительных договоренностей. И это именно они. Итак, давайте прочитаем договор, который должны были подписать Трамп и Зеленский. Документ начинается с преамбулы, той части, в которой прописывается, как, почему и зачем стороны пришли к данному соглашению. Зафиксированы следующие положения. Соединенные Штаты Америки оказали значительную финансовую и материальную поддержку Украине с момента полномасштабного вторжения России в Украину с февраля 2022 года. Этот пункт фиксирует как факт нападения российской армии на Украину и большой вклад США в отражение этой агрессии. Украине важно в самом же начале проговорить, что на нее напали. США с этим соглашаются. США же важно зафиксировать, что они потратили много денег и материальных средств, чтобы Украине помочь. И это тоже прописывается. Дальше. Американский народ желает вместе с самой Украиной инвестировать в свободную, суверенную и безопасную Украину. То есть предполагаются совместные инвестиции в Украину. США вкладывается в нее, а Украина вкладывается сама в себя. Также явно проговаривается, что Украина должна быть суверенной и безопасной страной. Дальше. Соединенные Штаты Америки и Украина признают вклад, который Украина внесла в укрепление международного мира и безопасности, добровольно отказавшись от третьего по величине в мире арсенала ядерного оружия. Это принципиально важный пункт для сегодняшней Украины. В 1994 году в рамках Будапештского меморандума страна сдала России все ядерные арсеналы, остававшиеся ей в наследство от СССР. Украина сделала это под присмотром США и Великобритании и под обязательство уважать ее суверенитет и территориальную целостность в границах 1991 года.
Как мы знаем, Россия нарушила этот Будапештский меморандум и вторглась в Украину. В Будапештском меморандуме не было прописано никаких конкретных механизмов защиты обезоруженной Украины от внешних посягательств. То есть это не было военным альянсом по типу НАТО, где говорилось бы, что если кто-то на Украину напал, то, значит, тогда ее должны защищать другие подписанты этого меморандума. Было не так. Здесь написано признание, что меморандум этот существовал и был нарушен. Это крайне важный момент для украинской внешней политики и внутренней тоже, и США здесь это готовы признать. Последний пункт преамбулы звучит довольно замысловато. Читаю. Соединенные Штаты Америки и Украина желают гарантировать, что те государства и другие лица, которые действовали неблагоприятно по отношению к Украине в конфликте, не получат выгоды от восстановления Украины после прочного мира. В общем, Путин и его окружение, а также сама Россия в целом, и, вероятно, также Беларусь, Северная Корея и Иран не должны зарабатывать в Украине в рамках этого договора. Из чего можно сделать вывод, что инвестиции любых других стран, не только американские, вполне себе допускаются. Ну там Китай, Саудовская Аравия. Как объясняют это аналитики и обозреватели? Не существует способа заставить США или какие бы то ни было страны воевать против России в случае новой российско-украинской войны. Никто на планете не хочет брать на себя таких обязательств. Это, кстати, одна из главных причин, собственно, разногласий и даже перепалки в Белом доме. Владимир Зеленский вновь и под камеру поднял вопрос гарантии безопасности от США. Дональд Трамп же вновь объявил, что это требование считает недопустимым. По словам Трампа, гарантии безопасности могут быть лишь опосредованными. Вот если на восток Украины придут американские компании, если они будут вкладывать крупные капиталы с намерением в долгосрочной перспективе отбить свои вложения и заработать еще больше денег, то тогда Путин не осмелится туда полезть. По задумке не осмелится вдвойне, если туда же придут компании из других стран. В преамбуле договора не зафиксировано, кто имеет право участвовать в инвестиционных проектах. Зафиксировано, кто такого права не имеет. А это ограниченный круг стран и лиц. Конечно, такие вещи, как присутствие американских компаний, не гарантированно остановят Путина от нового нападения. Это не гарантии безопасности, о которых говорит Украина. Но это то, что США сейчас готовы дать. Теперь давайте забежим вперед и перейдем сразу к третьему пункту. Неподписанное соглашение, о чем я уже сказал в начале, называют то договором о редкоземельных металлах, то договором о минералах. Но в третьем пункте прописаны далеко не только они. Там упоминаются месторождения полезных ископаемых и извлекаемые материалы в целом. Упомянуты углеводороды и, в частности, нефть и природный газ. Кроме того, речь об инфраструктуре. Например, написано там терминалы сжиженного природного газа и портовая инфраструктура. Так написано. Разумным будет замечание. Украина не та страна, где ткни в землю палкой и потечет нефть. Какие такие углеводороды собираются добывать в Украине американцы, не до конца понятно. Может быть, не собираются вовсе ничего добывать, а рамочное соглашение их вообще-то ни к чему вообще не обязывает. Но вот если все-таки соберутся добывать, это будет весьма дорогостоящая добыча, а значит длительные сроки окупаемости. Что в случае реализации проектов будет давать Украине косвенные гарантии безопасности, ведь США окажутся вынуждены охранять свои долговременные инвестиции. И не только США, но и другие страны тоже. Допустим, рамочный договор действительно будет реализован через серию следующих, гораздо более конкретных документов. Что, конечно, далеко не факт. Но допустим. Будут ли только иностранные компании обогащаться за счет украинских ресурсов? Тут ответ однозначный. Нет. Мы много говорили о декларативной части соглашения, и не зря. В публичной политике именно она привлекает максимальное внимание, и здесь она очень важна. Украине принципиально важно признание себя жертвой военной агрессии, принципиально напоминать о ядерном разоружении. Трампу важно проговорить, что США очень много денег вложили в Украину и должны уже начать зарабатывать. И это готовы продекларировать обе стороны. Но о чем, собственно, сам договор? Договор о том, что предполагается создание инвестиционного фонда реконструкции. Фонд должен управляться совместно правительством США и правительством Украины. Доходы от добычи в Украине полезных ископаемых вносятся на счет этого фонда, как Украиной, так и Америкой. Допускаются инвестиции в фонд от любых других стран, кроме тех, которые участвовали в агрессии против Украины. Фонд этот должен почти все полученные деньги реинвестировать в послевоенное восстановление Украины. Конкретные механизмы должны быть прописаны в отдельном соглашении о фонде,
который США и Украина обязуются подготовить незамедлительно после подписания рамочного соглашения. Если после подписания рамочного соглашения в Украине откроется какое-то новое месторождение, то 50% доходов, которые Украина получит от этого месторождения, пойдут в этот фонд. Для старых месторождений, которые разрабатываются уже сейчас, такого обязательства нет. Но непонятно, какую часть доходов будут вносить в фонд иностранные компании. Это, видимо, предполагается согласовать в будущих договорах. Рамочное же соглашение предполагает вот такую обтекаемую формулировку. В соответствии с действующим законодательством Соединенных Штатов, правительство Соединенных Штатов Америки будет поддерживать долгосрочные финансовые обязательства по развитию стабильной и экономически процветающей Украины. В пункте 6 есть очень интересное положение, которое я тоже хотел бы процитировать. При разработке соглашения о фонде участники будут стремиться избегать противоречий с обязательствами Украины по вступлению в Европейский Союз и ее обязательствам по соглашению с международными финансовыми организациями и другими официальными кредиторами. Что тут можно сказать? Документ, который Трамп и Зеленский должны были подписать 28 февраля, напрямую ничего не дает Украине здесь и сейчас. Ничего совершенно у Украины также и не отнимает. Ну и не дает. В том числе не предоставляет гарантий безопасности, которые, повторюсь, не намерен давать Украине никто на планете. Никто не возьмет в себя обязательство напрямую вступить с Россией в войну, если она случится вновь. Все гарантии сводятся к идее, что в Украину можно завести такой вот бизнес, которому Путин не осмелится причинить вред. Не просто Макдональдс и KFC, а что-то покрупнее. Насколько это может сработать, непонятно, но вот такой замысел. Однако мы не просто так уделили много внимания не основной части, а преамбуле. Дональд Трамп изъявил прямое желание подписать эту декларацию. Там признается, что да, Украина стала объектом военного нападения, что США остаются ключевым партнером Украины. США признают, что в 1994 году Украина добровольно сдала ядерное оружие, третий по величине арсенал в мире. И да, США желают для Украины прочного мира, хотят видеть ее суверенной и безопасной. Это прямые цитаты из соглашения. Именно под ними хотел и, вероятно, по-прежнему хочет подписаться Дональд Трамп. Мы не знаем точно, почему он захотел это сделать. Возможно, потому что чуть ли не весь мир подозревал его в желании сдать Украину и чуть ли не в том, что он агент России, а он хотел показать этой декларацией, как относится к этой войне. Возможно, потому что он хотел перевести разговор в плоскость экономической дискуссии и экономических интересов. Так или иначе, мы с вами сегодня разобрали, что именно было написано в том документе, который не был подписан. Вместо его подписания произошла перепалка. Сегодня стало известно, что США прекратили военную помощь Украине. Это мы подробно разберем в завтрашнем ролике. До завтра.